И я хочу рассказать о вот этом котике. Вот, как его зовут, Каймлит, и как ее зовут, и вообще все про нее я сегодня расскажу. Это очень маленькая киска. Киска, вы уже поняли, кто это уже? Это девочка. Да, это девочка. Ее зовут Алиса. И детям вот вот вчера был один месяц. И она очень-очень маленькая. Значит, ее мама зовут Белла. Ей 4 года. Она, ну как, у этой Беллы была мама Лея. Лея. И, ну как, эм, иногда, я не рассказывала, Белла бросает эм, э, котика маленького, то приходится мне с ним сидеть, вот как сейчас, потому что она шла ловить мышек и есть а я э, смотрю за маленьким котенком значит э, а в Беллы Лы еще есть ну, были три еще маленьких маленьких котика но они не выжили в борьбе потому что она им не давала есть, То есть Опять, было, что мне не хочется про это рассказывать, вообще, Я их видела, пусть видно, пусть видно, фу, короче, всем показать, лайк, канал на реальность.